зловещий призрак снова бродит. Восходит ржавая трава, и снова жизнью верховодит Иван, не помнящий родства. Но мы спасаем наши души, спасаем рвущуюся нить. Возможно, здание разрушить, но души не разъединить. Ах, пока гром не грянет, мы не придем в себя. Мы, черт возьми, на грани. Так вспомним, что мы славяне. Славяне — это судьба. Загадочная русская душа, она предмет восторга и проклятий. Бывает кулака морского сжать и бетонные препятствия круша. А то вдруг станет тоньше лепестка, прозрачнее осей не паутинные. А то летит, как первый день путильный, отчаянная горная река. Загадочная русская душа, они за морем пишутся трактаты, не свистуются и на пар. За хвост комету ухватить спеша, напрасный труд, пора бы знать давно. Один Иванушка за хвост жар птицы смел в народной сказке ухватиться, а вам с ними тягаться все равно. Сложна, как смена красок при рассветах, усилия институтов и рассветов, ее понять не стоит ни гроша. Где воедино запад и восток, и где их разделение и слияние? Где северное сходится сияние и солнечная энергия исток? Загадочная русская душа. Коль вы друзья, скажу вам по секрету. Вся тайна в том, что тайны вовсе нету. Открытостью она и хороша. Тот, кто возвел и неискренность, и ложь в ранг добродетелей, понять бессилен, что прямота всегда мудрее извилин. Где нет замков, ключей не подберешь, и для блуждающих во мгле закатной опавших листьев золотом шуша пусть навсегда останется загадкой. Рассвет в апреле, русская душа. Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет и польет проливной. Я бегу в свое детство, летний дождик за мной. Мы живем на отцовской земле, внуки с ворога, славные дети. И летит он на крылатом коне, Русь далекие тысячелетия. И летит он на крылатом коне, Русь далекие тысячелетия. Это поле пахали селянина сыны, землю потом мешали от войны до войны. Войн было немало, выпадало сынам, землю кровью мешали, чтобы вольно жить нам.